Ну, одно очко – это всегда обидное поражение. Мы настраивались на победу, хотели с этого выезда две победы увести. Но получилось так, что одну выиграли, одну проиграли. В конце не повезло чуть-чуть, потому что ну, дали они Симову мяч подобрать. Ну, и там он уже два штрафных пробил, забил. Мы последнюю атаку как бы не смогли использовать правильно. То есть, ну, я, считаю, удивление. я не считаю, что они как бы выиграли заслуженно. То есть, это мое мнение. То есть, повезло им просто. То есть, им повезло, а нам нет. Ну, ничего, это только... Первый круг подходит к концу, еще два круга впереди, кубковые игры, так что еще все впереди. Мы еще с ними успеем сыграть много игр и взять реванш у них. Конечно, стараюсь всегда поддерживать игроков, то есть заводить, потому что я такой сам по себе очень эмоциональный человек. И стараюсь как бы всех всегда там какой-то положительный момент в защите, в нападении всегда собрать, всех завести. Ну, а так как бы для команды, ну, не знаю, просто более опытный, как я и Паша Ревзин. Ну, то так, то есть я, мы, мы наравне, у нас нету такого, знаете, там кто-то старше, кто-то младше. Да, может, у кого-то побольше опыта. Ну, вот и все. Ну, наверное, в первую очередь это Миша Анисимов. То есть сегодня он, видно, хорошо был настроен на игру. Ну и, конечно, пару ошибок у нас в защите. То есть позволили легкие броски Горбенко и Артуру Дроздову сделать. Ну, мы знаем, что Горбенко играет от броска постоянно. То есть, ну, некоторые мелочи не получились у нас э, в защите. То есть, ну, там не сказали, там не подсказали. И поэтому не пошла неправильная страховка и вот пропустили такие броски. Ну, вы знаете, то есть, эти болельщики, которые приезжают к нам, ну, это, этот круг людей, то есть, они всегда приезжают. Мы всегда с ними, ну, то есть, проводим эти, то есть, э, ну, как бы сказать, разговоры, беседы. То есть, говорим, что надо как-то себя покультурнее вести. Но вы знаете, то есть, мы не можем правильно на у них, то есть как-то, знаете, влияют, то есть они взрослые люди уже, ну, как бы у них такая манера падения, да, нам может быть чуть-чуть неприятно, мы, мы им об этом говорим и будем стараться, чтобы они так не делали. Ну, политехника такая хорошая команда, но ну, вот мы сейчас домой едем, получается, у нас а завтра будет, наверное, выходной, и потом один день на подготовку, и потом уже едем в Харьков. То есть мы будем готовиться как в обыкновенном режиме, как всегда. Знаем такая, что Харьков, она, можно сказать, как бы своеобразная команда, у нее свой стиль игры, мы уже с ними играли и знаем, на что они способны.